отверточкой. Надо светом. Я вот так отгибал туда. Да она ж нет щели там. А здесь кольцо. Там же кольцо, его не отогнешь. А снизу, блин. И снизу вот можно побрызгать. Ну вот побрызгать. Не вижу запальцево. Ну же туда попал. Внутрь. Нет, это не это самое, не попадает. Вот ты еще лезешь от мне так. Не попадает тебе, не оттуда попасть. Ну вот чуть.